Я на Старогоре. Да. И смотрите, если вам будет удобно, я просто его ставлю на работу, в любое время, когда вам будет удобно, будете... Вот я предупрежу, я девочку ставлю на работу. Буквально там метров 500-600 знаете, может, улица после 10 оно уже там будет, поэтому там, когда вам будет удобно, в любое время можно сделать. Ну хорошо, все, не будем туда. Есть! Здорово! Беги! Хорош, Юрчик, здорово! Устроенный пленных не брать. Смело! Я! Я! Хорош! Пятый нападатель. Максим. Мы оставим. Аут! Аут! Хорош, давай! Эй, вот! Давай, не пускай. Страхуй его! Эй, будет ветер! Шансы есть. Давай, туда же подай. Ему. Я посну. Ой, эй, давай, еще. Хорошая.
Забегай, забегай, Макс. Отлично. 7-2. 7, там 2. Прими, есть кому-то. Дима, ты хорошая подача. Не отжимайся, пробуй. Не надо было. Здорово, отлично подача. Давай. Перший нападай. Перший нападай. Прием. Бей! Сейчас! Хоть его! Да! Багажник меняется? Надо было раньше сказать про багажник. Чего не умеешь играть? Эй, Ош! Пока не вижу. Давай. Другое дело. Не, а вот эти двое. Пацан, который
Давай, Слома, давай. Улетел, он улетел. Эй, вот. Пойди! Вот! Воу! Эй, вот! Можно, давай. Сюда. Ладно. А я знал, что он здесь. Что это такое? Ляпают так громко, блядь. Эй, вот! Поднял, упал отсюда. Да. Достань его. Впереди ушел. Эй, вот Ну, ты! Я послушаю! Начинаемся красненьким. Молодец, парк играет, держал, после играет компания Свет. Миша и компания. Еще! Я побью! Я вчера мы как-то взял с леса и я его оттянул. А никого не было. Пару коллег притянуло, они не Я послушаю! 4-4! Вон, пусть! Да! Я говорю, заводной. Я говорю.
Они летят рядом каждый день по кромке моря, нам на 10 метров прекрасно. Боевая пара в полном. Ой, Дима, да! На площадке мы так проходим, ранее зависает площадка. Да. Площадке зависит. На мяча! Завис на площадке. Игорь! Туда как заканчивал, Игорь. Аут! Бочка! Давай, иди!
Они сегодня по третьей играли. Вчера они были не против. Нет, как Ну, игра! Ты на машине? Эй! Ну, я знаю, как могу быть и так, и я. Я на машине, но могу ее потаскать. Я не. Пока разговор не вели. Потом по поводу не были. Так ты придержи на нем и отдай 4. Придержи на нем. А потом отдай. Держи, держи. А он же не там не говорит, да? Оп! Дима, ты не на блоке, нет! Давай. Есть, Илюшка! Какой у вас такой? Эй! Придержи, отдавай. Придержи, потом. Вадик, тебе тоже третий? Надо было дать. Пойдем, я Не рубля. Да, ближе.
Сербия, Россия. Дима, шаг! Только через Ир! У нас тут до хера все помнят. Я вроде как отправил, она в черновиках осталась.